Проснулся ночью от звука уведомления. Телефон лежал на тумбочке. Экран светился. Сообщение было от мамы. Сынок, не выходи из комнаты. Я слышу шаги в коридоре. Я замер. Проблема была в том, что моя мама умерла 3 года назад. Через секунду из коридора донесся тихий стук в дверь. И знакомый голос: «Мама – это рай. Мама – это жизнь. Мама – это любовь. Мама – это ангел. Никто не будет тебя ждать дома, как мама.